हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे कृष्णा हरे हरे रामो हरे हरे रामो राम रामो रामो हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामो हरे रामो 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 हरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे निताई गौरांग जय निताई गौरांग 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 हरि बोल हरि बोल निताई गौरांग निताई गौरांग हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल ओम ज्ञान सुमिराम ज्ञानांजन शलाकया चक्षुर मिलितम येन तस्मै श्री कवि नमः गुरवे गौरचंद्राय हरे कृष्ण राध हाँ ठीक है, वहां पर उनको बोल दो एक स्थान घड़ी है स्टॉप वाला, उसके पास में एक स्थान घड़ी है, हैं? तो ये स्टॉप वाला ईस्ट ऑफ वाला घड़ी है, वो घड़ी में एक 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 बारात हॉल उसका नाम हाँ बारात हॉल है, उसी में गुरु पूर्णिमा हम करेंगे 10 बजे से लेकर कम से 1 बजे हैं सर, ये 24 ठीक है उनको बोलना हाँ ठीक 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 हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे सोदर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज अपर सेम अवन श्रेष्ठ पढ़ी माई शिक्षा गुरुदेव नितलीला प्रविष्टम विष्णु पाद सोदर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज एंड ऑल वैष्णव एंड वैष्णव हरे कृष्ण टुडे यू आर ट्राई हियरिंग नाउ दिस जगन्नाथ रथ यात्रा फेस्टिवल गोइंग नाउ सो यू आर ट्राई लिसनिंग अबाउट दिस जगन्नाथ रथ यात्रा ओके दिस रथ यात्रा फेस्टिवल अमंग द होल्ड वर्ल्ड नो
this is the biggest of all. This is the festival, biggest. So this Jagannath among the all Thakur, all deity, who is the biggest of all deity? He is the Krishna Jagannath. So his name is Jagannath. What is the meaning of Jagannath? Who is the master of all in that? You know? So Krishna Bhagavad Gita, Krishna telling, O Arjun, Matah Parataram Nanyat Pinchis Das Dhananjay. Now when he saw this inverse figure, telling you can look, who am I? I am the master of all everybody. I am the Ishwara Param Krishna, Sachidananda Vigraha, Anadir Radhi Vabinda Sarva, Karana Karana. I am the all in all. So he's the among the all deity, he's the biggest of all deity. And telling Bada Thakura, and they are the road, you know, Jagannath Puri. His name is the Bada Danda, meaning this road, among the all road, this road is the biggest road. And, you know, offering Mahaprasad, they are all together. Whole world, you know, how much, so telling who is the biggest hotel of whole world, telling this is the Jagannath temple. One day, lakh, people, billion people, they are take prasad in Jagannath temple, biggest. So among the all chariot, the chariot, who is among the all chariot, which chariot is biggest? That is the Jagannath chariot. So everything is the, you know, this is the biggest. So his name is the Ratha Yatra festival. Among the all festival, this festival is the topmost festival in the Jagannath Ratha Yatra. Yeah, Jagannath Ratha Yatra. So when coming this Jagannath festival, you know, so there is the two temple there. One temple where Jagannath always resides. This is the temple. And another temple is the, where is the Jagannath going? This is the Gundicha temple. Another temple is the Gundicha temple. So they are telling you, what is this Gundicha temple? This temple is the, you know, they are thinking this is the Vrindavan. And where Jagannath always staying, he is staying with Lakshmi. So this is the like Dwaraka. This is the like this Dwaraka. Krishna staying always with this wife Lakshmi. So Jagannath, one time he want to go to Vrindavan. He have so much desire. Oh, one time necessary, I want to go to meet with this Braj Gopi. You know this. So this is Ratha Yatra, meaning Jagannath, he left this Dwaraka. He want to go to Vrindavan Dham. This is the Jagannath festival. Guruji, what is the shloka from Bhagavad Gita? I don't know the shloka. Before Ishvara Paramakrishna, you told one shloka. From Bhagavad Gita, which shloka? Okay, Santel. Прежде всего, предлагаю поклон моему духовному учителю. Нитялила Правишна Омишнапата Штадрашата Шри Шриман Бхакти Шри Рупи Сиддхантинга Свайя Махараджу. Затем такие же поклоны предлагаю моему Шикше духовному учителю. Нитялила Правишна Омишнапата Штадрашата Шри Шриман Бхактивиданти Шри Линаранинга Свайя Махараджу. Всем вайшнавам и вайшнаве. Сейчас идет Радха-ятра, поэтому мы послушаем немного о данном празднике. Радха-ятра – это самый большой фестиваль в мире, подобно тому, как Джаганатх – это самое великое божество, и Джаганатх – это сам Шри Кришна. Что означает Джаганатх? Джаганатх, то есть повелитель всего мироздания, господин всех живых существ. Когда Кришна проявил перед Арджуной свою вселенскую форму, он показал: «Арджуна, смотри, все пребывает во мне, то есть я самый великий, я всеобъемлющий». В Брахмасамхите говорится: «Ишвара Парама Кришна Сачитананда Виграха Анадир Адир Говинда Сарва Карана Каранам». То есть изначальный Господь, изначальный владыка всего мироздания – это кто? Это как раз Шри Кришна, и его Радха-ятра сейчас проходит. Кришну называют Бара Такур, то есть большой, великий Такур, великий Господь, подчеркивая, что он занимает верховное положение.
Улица в Джаганатхапуре, по которой едут колесницы Джаганатха, Баладева и Субхадра, называется Бараданда, то есть большая, великая дорога. То есть Господь сам велик, Шри Кришна, и все, что связано с ним, также возвышено. Например, также возвышен Джаганатха Махапрасад. Какой храм самый большой? Храм Господа Джаганатхи. Потому что там сотни тысяч людей могут в течение дня почитать Джаганатха Махапрасад. Какой самый большой фестиваль колесниц во всем мире? Это именно Радхаятра, именно данный храм, именно данный фестиваль. Во время Джаганатха Радхаятры участвуют два храма. Первый храм – это тот, в котором Господь всегда живет. То есть весь год он находится в одном храме. И один раз в год он приезжает в другой храм. Что они символизируют? Тот храм, куда Джаганатх приезжает, это Гундича храм. Он символизирует Вриндаван. А тот храм, где Господь постоянно живет в течение всего года, он символизирует Двараку, где Господь находится с Лакшми. Каков смысл того, как Господь проявляет эти игры? Он как бы показывает, что весь год он находится в Двараке с Лакшми, но он так хочет во Вриндаван, он так хочет увидеть Враджа-гопи, у него такое сильное стремление встретиться с ними, что один раз в год он не выдерживает, и он покидает Двараку, он оставляет Лакшми и отправляется в храм Гундича, который символизирует Вриндаван, чтобы встретиться там с Враджа-гопи. И таков смысл Радха-ятры, который сейчас проходит. То есть Кришна, Джаганатх оставляет Двараку, оставляет свой храм и оставляет Лакшми-деви и отправляется в храм Гундича, чтобы посетить Вриндаван и встретиться там с Раджа-гопи. Okay, finish? Yes. Yeah? Hare Krishna. So, when Jagannath, you want to go, you know, you want to go to Gundicha Mandir, but what happened in this Gundicha Mandir, you know, this Gundicha meaning is the wife of this Indradumna Maharaj. So when he established Jagannath and Jagannath temple, now this king, he thinks, you know, king thinks, oh, everybody take my name. Oh, who is the made this temple? Oh, this is the Indradumna Maharaj is the made the temple. But if asked, oh, why I am manifested temple, established temple. Why? You know, this when some devotee, you know, the Chaturmasya, devotee surrounding, coming to the Jagannath Puri, they are doing satsang, harikatha. That time king and queen, they are also going listening to this harikatha. And they are explained, you are going to every holy place. But when you are so very good place, this name is the Neel Madhav. You know, he's telling very nice story of this Neel Madhav, how look like very beautiful Neel Madhav, like this Giriraj Govardhan. They are very nice river flowing, this is the Mahanadi. And like, look like very Vrindavan, look like this place, like this is the Vrindavan, very good place. You know, and Ganga is the manifested, this lotus feet. You know, they are doing so much glory of this Neel Madhav. So when they're listening this story of Neel Madhav, when their king and queen, they return, then queen, you know, queen asking, are you heard? You know, the sadhus, they are telling, one is dirty, they are, that his name is the Neel Madhav. And this Neel Madhav dirty is the very beautiful. You know, tomorrow when you go listening Harikatha, you can ask him, why are this Neel Madhav dirty? Why are that place? So you are also asking this address, then you will also going to take darshan of this Neel Madhav, no? So what happening, you know, what happened next day, when they are go there, then he saw they are, you know, they are, this sadhus, they are left that place, you know, they are, don't know they are. Then this wife and king, they are some more enthusiasm, oh, they are left that place, how can take darshan? So they are sending some messenger. There is the one is the Vidyapati, you know, he is the minister of this king. He the find out this deity, you know, find out this deity. They are manifested in the Jagannath temple. So for why this manifest this Jagannath temple? So it is why is the Gundicha, she is the asking where is the Neel Madhav. So where is the Neel Madhav? You know what region is the main region is this wife. Main region is the wife. So there here is the telling. Now king, he thinks, oh, everybody,
You know, they have taken my name, Indradyumna Maharaj manifested. But they are this temple manifested for whom? You know, who is the main region? Main region is the sea. Who is the main region? This is the my wife. My wife is the main region. So anybody not take the, her name. So key thing, I can make such a temple, you know, everybody take the, my name, you know, my name. So he is the this Gundichan temple, this the Vrindavan, this temple name keep for this wife. This is the Gundicha temple, you know. This Gundicha temple like this is Vrindavan. Jagannath take this is Dwaraka. So 1 year, one time you want to go to there, you know. Jagannath, he want to go to Vrindavan. But this whole year, Jagannath don't stay there. So this temple have so much dirty, you know. This temple is so much dirty. So when this is Jagannath, after 1 year, he want to go there. So when 1 year, he want to go to there is so much dirty. But when Sri Chaitanya Mahaprabhu is, which year he stay there, every year, when they are cleaning this Gundicha temple through this samsarpan. But when Mahaprabhu stay there, now Mahaprabhu, now he think, Jagannath, he also want to go to Vrindavan. This is the Gnaj Gundicha temple. This is the Radharani Nipunja temple of Radharani Nipunja temple. You know, not possible. Give some money to some sarbhan and some sarbhan, they are cleaning this temple. This is the not good thing. You know, when you are himself, my Prabhu coming there, so by cleaning, by love and affection, even cleaning through some sarbhan, give some money, you know, your servant to some cleaning, this is not good, you know. So you have to do service to one hand. Then Chaitanya Mahaprabhu, then he asked this king, you know, what asked the king, you know, this cleaning work you can give to me. This year you are with my all association, you will go there and cleaning this Gundicha temple. So Mahaprabhu asked this seva from to Pratap Rudra, this seva I can give to me. Так, Радхаятра – это праздник, когда Господь Джаганнатха покидает свой храм, покидает Двараку и отправляется в храм Гундича. Почему храм Гундича так называется? Что это означает Гундича? Гундича – это имя жены Махараджа Индрадьюмны. Именно благодаря Махараджу Индрадьюмне появился Джаганнатх, появился храм Джаганнатха. И все славили царя, он вошел в историю благодаря тому, что именно благодаря нему проявился и Джаганнатх как божество, и его храм. Но кто был причиной того, что появился и Джаганнатх, и храм, жена царя, которую звали как раз-таки Гундича? И поэтому царь решил, если я никак не увековечу имя своей жены, то все будут думать, что это именно я построил храм, все будут думать, что благодаря мне проявился Джаганнатх. Но это ведь не так. Ведь именно моя жена, ее стремление к Господу стали причиной появления и Господа, и его храма. Как это произошло? Во время Чатурмаси преданные посетили Джаганнатхапури. Они остановились там и рассказывали Харикатху, рассказывали о духовном. Царь и царица также посещали эти собрания, где садху рассказывали Харикатху и слушали их. В один из дней святые рассказали о чудесном живописном... В один из дней святые рассказали о прекрасном месте, которое называется Нила Мадава, и о божестве, которое там находится. Они поведовали, что это место такое же живописное и прекрасное, как Гирирадж Говардхан. Там течет красивая река, и это место чарует своей красотой. И там несравненное божество Нила Мадхава. Царь и царица, когда услышали об этом божестве и месте, так загорелись желанием увидеть это божество. Царица вечером сказала супругу очень воодушевленно: «Послушай, такое сладостное повествование сегодня было об этом прекрасном божестве Нила Мадхава, о месте, где он пребывает. Пожалуйста, давай завтра спросим, где это божество, где это место находится, чтобы отправиться туда и получить даршан Такураджи, даршан Господа». Но на следующий день, когда они захотели узнать у садху, а где же это чарующее божество, где это прекрасное место, садху уже ушли. Им не у кого было спросить. Но жена
Индрадьюмна Махараджи Гундича. Так сильно хотела увидеть божество это, так сильно хотела получить его даршан, что царь по ее просьбе отправил посланников в разных направлениях. И они начали искать, просто искать по всей стране, где же это божество, где оно находится. И Видьяпади, министр царя, нашел это божество. И потом появилась Лила, когда сам Нила Мадхава не подарил даршан, но сказал, что он проявится как Джаганнатх. И вот именно поэтому появился Джаганнатх, потому что Гундича, супруга царя Индрадьюмны, хотела получить даршан Нила Мадхава, и он проявился в облике Джаганнатха. Для него был возведен храм. То есть она главная причина, что появился Джаганнатх. И поэтому, чтобы увековечить ее имя, увековечить ее вклад, ее преданность, царь назвал храм Гундича, который символизирует Вриндаван, именно Гундича, в честь своей супруги, чтобы ее имя не забыли. И это очень важный храм, потому что он символизирует Вриндаван. Поэтому этот важный храм, Вриндаван, назвали именем супруги царя Гундича. Джаганнатх приезжает в этот храм, храм Гундича, всего лишь один раз в год. То есть весь год он в своем основном храме, который символизирует Двараку, и лишь раз в год он приезжает в храм Гундича. То есть весь остальной период, кроме Ратхаятры, храм Гундича пустует. Естественно, там становится очень пыльно, очень грязно. И нужно убирать всю эту пыль. Ведь когда приезжает Господь, божества же не взойдут в храм, где грязно и пыльно. Как раньше убирали этот храм? Раньше царь нанимал работников, и они за плату вычищали все. Но когда Махапрабху пришел в Джаганнатхапури, он подумал, как это возможно? Ведь Гундича, мандир, храм Гундича, это не кунжа, это беседка Шримати Радарани, где нас любовью служит Кришне. Господу мы поклоняемся как? Всем сердцем, с любовью, своими чувствами, не за плату. Поэтому Махапрабху подумал, как же возможно? То есть в то место, которое символизирует не кунжу, беседку Шримати Радарани, где нас любовью поклоняется Шри Кришне, как можно это место убирать с помощью наемных работников за плату? Это должно идти из сердца. То есть служение должно быть наполнено любовью и должно быть бескорыстным. Поэтому Махапрабху обратился к царю с просьбой. Он попросил, в то время был уже Махарадж Пратапарудра, он попросил его: «Махарадж, царь, правитель, пожалуйста, отдайте это служение нам. Давайте я». Махапрабху сказал: «Давайте я и мои спутники будем убирать храм Гундича. Не нужно нанимать работников и платить им деньги. Мы сами бесплатно уберем этот храм». I finish. Okay. Finish? Yes. Okay. So, you know, Mahaprabhu, he asking, oh, king, you can give me this seva. But which service he asking, you know? So this service is the sweeper, you know, sweeper. Our India, you know, India, who is the sweeper? They are very lower caste, very, very lower person. They are sweeping in this road, who is the cleaning. They are very, very, you know, not they are good, you know, person. They are lower caste person. But Mahaprabhu asking this sweeper service is a sweeper. But this, our spiritual life, the sweeper seva is very best seva. How Shyamananda Prabhu, how he can get the mercy of Srimati Radharani? So when he is sweeping in Radharani Kunja, in the Seva Kunja Nidhuvan, when he is sweeping this Nidhuvan and Seva Kunja, then he got the uncle bell of Srimati Radharani. And this way, you know, this way Radharani gave darshan, and this own hand Shyamananda Prabhu put uncle bell to lotus feet of Srimati Radharani. The sweeping service of only sweeping. Yeah. And the sweeping of... Дорогие преданные, выключите, пожалуйста, микрофоны. Санатана Прабху, выключите, пожалуйста, микрофон. So, Bhaktivinoda Thakur, what he gave this identification? Well, I am one sweeper of this Naam heart, you know. This Naam heart, I want to be the sweeper of this Naam heart. But how... This is Pratapruddha Maharaj. He got mercy of this, got mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. So when Chaitanya Mahaprabhu, he came to Jagannath Puri, then he, Raja, he want to meet with Chaitanya Mahaprabhu. But Chaitanya Mahaprabhu said, no, I cannot meet with him. Why? He is the Visayi, the king, with the injured person. When I saw that person, my heart also coming, some energy moved. And he is the Pisai, always he doing enjoying, you know. So I never want to take darshan of this king. I never gave darshan to. But when this Jagannath festival going, there's some rule. Himself king and came,
and he was sweeping, he cleaning this road. So when Mahaprabhu came and took darshan, then he saw, he's the king, he's the highest person, but what he doing? He doing to sweeping the front of Jagannath. Who is the Jagannath? Chaitanya Mahaprabhu himself is the Jagannath. Meaning, he left this all kind of proud and he's sweeping, one sweeper work. So telling Uttama Haiya Kare Adhama Sevan, Ateva Hatvi Jagannath Kripar Bhajan. Meaning Uttama Haiya Kare Adham Sevan. You are Uttam, you are topmost. Adha meaning very loyal service. You are doing such a very loyal service. So you are must want you can get mercy of Sri Jagannath. So Mahaprabhu when darshan of darshan is sweeping in front of me, then okay, one day I can give darshan to you. So Mahaprabhu, when he dancing in front of this Jagannath temple, Rath Yatra, in front of this Jagannath, there is the seven party, they are doing kirtan, there are seven party, they are doing kirtan. Then Mahaprabhu saw, like this Rasalila, one Gopi, one Krishna, one Gopi, one Krishna. Here also, this king, he saw, I saw every seven parties Mahaprabhu present there. And all parties, they are thinking Mahaprabhu is with me, always with stay me. Then he telling, oh, Kasi Mishra, telling, oh, Sarvabhauma Bhattacharya, what I am saying? And I saw Mahaprabhu is present all parties, seven parties. Then telling, you are very, very fortunate, you are very, very fortunate. You are the darshan Mahaprabhu staying five parties doing kirtan. So you thinking, Mahaprabhu is angry to me, but no angry. The outside not doing mercy, but inside he gave to mercy to you. So you are very, very fortunate. You are taking darshan, but you are not taking darshan. So when Jagannath Rath Yatra festival, they are between one place. This name is the Jagannath Ballava Vatika. This is the Rai Ramananda, where he stays the Rai Ramananda. So here, Jagannath, three chariots stopped there, and they are very nice, nice prasad. They are offering to Jagannath. And when Chaitanya Mahaprabhu, this Rath Yatra, this time Mahaprabhu is the Ayam Srimati Radharani. After many days, maybe 100 years after, now I am meet with Sri Radharani. Now I meet with Srimati Radharani. Radharani think I meet with Krishna. Then Radharani telling, Krishna, even you are same Krishna, I am the same Radharani. But when you are meet this Vrindavana Dham, where is the Jamuna Nadi the flowing, they are very kaku and they are peacock, they are doing very good sound and blossoming. So nice, nice belly, chameli, malati, nice, nice flower is blossoming. And they are at, and there, this is the Purnima, full moon, night of full moon. And they are very nice kunja. So when you are meet there, which kind of blissful coming to our heart? Ananda coming, but that time of bliss, Ananda not coming here. So if you want to give true happiness to me, you can sit my heart like this Vrindavan. You can sit to my heart. I can take to you. This is Dwaraka to Kurukshetra to I want take to you Vrindavan. Where you are meeting in the Vrindavan, this Punja, then I completely satisfied. This is Rath Yatra, meaning Radharani, heart of Radharani Krishna, sit down. Now Radharani take to him Vrindavana Dham. This is Rath Yatra. So Radharani this mood, and when this Jagannath Ballava Patika is guarded, when Mahaprabhu sleeping, that time, all Mahaprabhu devotees, they are so much pleased to king. Why? He doing so much service to all devotees. Then telling, king, you can come to here and do message to lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu. And when message, then you can singing, this is Gopi Geet, you can sing this Gopi Geet. Jayati Tethikam Janmana Praja Srayata Indira Sa. So, you can sing this Gopi Geet. But when singing this Gopi Geet,
Then he's singing Tavakatha Amritam Tapta Jeevanam Kaviviritam Kalmasa. When he sings this song, then Radharani, you know, this Mahaprabhu, the mood of Radharani, you know how Krishna, he left to us between this Rasalila. He left this Rasalila. You are so much suffering, you know. You are so much suffering. But when suffering here, when this king is singing Tapakatha Mritam Tapta Jivanam, then Mahaprabhu becomes so happy. Then Mahaprabhu embraced to this king, you know, embraced to king. Oh, who are you? You pay to nectar to me, you know, you pay to me nectar, you know, not this kirtan, this is nectar. Why telling this is nectar? Now Radharani mood is the so much separation mood, you know? So much separation mood. When somebody separation mood, but this Krishna Katha, such a thing, Krishna Katha, in time of separation, when you are listening to this Krishna Katha like nectar. Krishna Katha and Krishna, they are not different, the same. Krishna and Krishna Katha is the same, you know, same. So you have listened to this Krishna Katha, meaning you are meet with Krishna. So telling Krishna Katha, meaning Krishna Kothai. Krishna Kothai, well, Krishna Kothai. Well, where is the Krishna? Well, Krishna only present with this Katha. Krishna is not staying here and there. Krishna is staying with this Katha. Then Mahaprabhu embraced to him and he gave mercy. Why he gave this mercy? Why? He is sweeping in front of this Jagannath. You know, sweeping. So this spiritual life, if you are cleaning this temple, you know, cleaning this Lord's temple, you are not cleaning the Lord's temple, you are cleaning our heart, you know, our heart. Our heart is so much dirty, you know, so much dirty. So with the cleaning this temple, you can cling to Krishna's, this is Nikunja temple, Nikunja Mandir, you are cleaning. Махапрабху попросил царя Пратапарудру: «О правитель, мог бы ты отдать мне и моим спутникам эту севу? Мы готовы сами убирать храм Гундича бесплатно, не нужно нам за это платить, пожалуйста, не нужно нанимать людей, мы сами бесплатно выполним эту работу, это служение». Какое служение попросил Махапрабху? Убирать. Убирать, чистить, подметать. Казалось бы, очень низкое служение. В Индии кто подметает, кто убирает? Те, кто занимают низкое социальное положение. Но Махапрабху попросил это служение, сам Господь. Такое, казалось бы, низкое занятие, низкая работа. Почему? Этим он показывает, что в духовной жизни то служение, которое кажется нам низким с материальной точки зрения, на самом деле самое возвышенное. Например, как Шимананда Прабху обрел милость Шримати Радарани? Он подметал в Севакунджи, в Нидхуване, подметал. Благодаря этому он нашел ножное украшение Шримати Радарани, получил ее даршан, обрел ее милость. Как? Подметая. Шрила Бхактивинода Такур, как тебя характеризует? Он говорит: я подметальщик на намахатах, там, где проходят встречи, собрания и говорят о духовном. То есть сам Бхактивинода Такур говорит: я подметальщик. Он тоже связывает себя с таким, казалось бы, низким служением. А Пратапарудра Махарадж, царь Пратапарудра, как обрел милость Махапрабху? Также подметая. Ведь когда Пратапарудра Махарадж узнал, что Махапрабху в Джаганатхапуре, он так захотел получить даршан Господа. Но Господь наотрез отказывался. Он говорил: нет, царь — это вишай, это наслажденец, потому что он правитель, он живет в роскоши. Я саньяси, я веду отреченный образ жизни. И мне не пристало встречаться с теми, кто живет в роскоши, потому что иначе их желание наслаждаться, их образ жизни, полный роскоши, богатства, удовольствия, проникнет в мое сердце. А я веду отреченный образ жизни, мне это ни к чему. Поэтому я ни за что с царем встречаться не буду. Но все-таки Махапрабху встретился с царем и подарил ему милость. Как это произошло? Во время Радха-ятры принято в фестивале колесниц, что сам царь подметает перед колесницей Господа Джаганатхи. Царь Пратапарудра, естественно, также, выполняя служение для Господа, перед всеми подметал перед колесницей Господа Джаганатхи. И Махапрабху увидел это. Он был так тронут тем, что царь, занимая очень возвышенное, почитаемое положение, не гнушался черной работы. Он просто подметал на глазах у всех перед Джаганатхом, как обычный уборщик.
И Махапрабху так обрадовался, потому что царь подметал для кого? Для Джаганнатха. Джаганнатх и Махапрабху — это одна и та же личность. Это Кришна. И Махапрабху — Кришна, и Джаганнатх — это Кришна. И поэтому Махапрабху был очень рад тем, что царь оставил свою гордость и подметал для него. Поэтому говорится: «Уттамахоя раджа коре точка савана атаева Джаганнатха крипара баджана». Поскольку Махапрабху, поскольку царь не гнушался черной работой и подметал для Господа, именно поэтому Господь пролил на него милость. И когда Махапрабху... В чем эта милость выражалась? Первое проявление. Когда Махапрабху совершал свой киртан, он был в разных семи группах. То есть преданные пели, и Господь был в каждой из этих семи групп. Подобно тому, как во время расы лилы Кришна был с каждой гопи. Но преданные не видели, что Махапрабху в каждой группе. Им казалось, Господь только с нами. Он в нашей группе танцует, он в нашей группе поет. Но он был со всеми. Подобным образом, как каждая гопи думала, Кришна только со мной. И только Радхарани видела, что он со всеми. Но в отличие от всех преданных, которые видели, что Кришна, что Махапрабху находится только в одной из семи групп, царь увидел, что Махапрабху не в одной группе, он везде, он в каждой из семи групп. И он поделился своим откровением с преданными, которые стояли рядом с Каши Мишрой, с Рамбавом и Тачарьей. И он сказал: «Посмотрите, Махапрабху везде, он в каждой группе поет, в каждой группе танцует». И тогда ему ответили: «О, ты так возвышен, ты видишь, ты получил этот даршин, того, что Махапрабху везде присутствует». И на самом деле это подтверждает, что царь на тебя не гневается. Внешне он отказался дать тебе даршин, встретиться с тобой. Он сказал: «Ни за что, царь наслажденец, я не буду с ним встречаться». Но это было внешне. Но внутренне он пролил на тебя свою милость, поскольку ты обрел такой возвышенный даршин. Ты видишь, что Господь находится в каждой группе. Как еще смог царь послужить Господу Махапрабху и обрести его милость? Когда происходит Радха-ятра, колесница проезжает через Джаганнатха Балабхаватику. Это прекрасный царь, прекрасный сад, это место, где жил Рай Рамананда. И когда колесница проезжает этот сад, Джаганнатха Балабхаватику, колесница останавливается. Господу Джаганнатхи подносят там множество изысканных вкусных угощений. И Махапрабху в это время отдыхал. То есть Джаганнатх кушал, принимал угощение, а Махапрабху отдыхал после Радха-ятры. И в каком настроении был Махапрабху? Настроение Радхарани на Курукшетре, когда она через очень-очень долгое время, через 100 лет, встретилась наконец со своим Шри Кришной. Но счастье от встречи не было таким же прекрасным, как во Вриндаване. И она думала о Радхарани на Курукшетре и, соответственно, Махапрабху, переживая ее чувства, ее эмоции. Радхарани думала: «Я та же Радхарани. Я встретилась со своим Кришной. Я та же. Он тот же. Но мы не во Вриндаване. Во Вриндаване павлины прекрасно танцуют, кукушки очень мелодично поют, цветут разные цветы, бели, чамели, малати, то есть жасмин и другие, они благоухают. И все создает очень прекрасную, живописную атмосферу. Пурнима, полная луна. И в это время, когда природа расцветает, мы встречаемся с Кришной в Никунджи, в беседке. И наша встреча дарует очень много счастья, очень много ананда, блаженства в сердце. Но здесь, на Курукшетре, этого нету, здесь нет Вриндавана. Поэтому Радхарани, даже встретив Кришну, не переживала того же счастья, не испытывала того же блаженства, что она чувствовала ранее. И она попросила Шри Кришну: «Если ты хочешь сделать меня счастливой, пожалуйста, взойди на колесницу моего сердца, я заберу тебя отсюда, я заберу тебя из Курукшетры и увезу в Вриндаван. Если ты хочешь, чтобы я была довольна, то исполни мое желание. Пожалуйста, отправляйся со мной. Давай покинем Курукшетру и поедем во Вриндаван». И Радха-ятра как раз-таки символизирует то, что Радхарани на лотосе, на троне, на колеснице своего сердца забирает Кришну из Курукшетры и везет его во Вриндаван. И в таком настроении Махапрабху отдыхал в Джаганнатха Балабхаватике. В это время царь тоже оказался в этом месте, и все преданные подозвали его и сказали: «Иди, пожалуйста, и послужи сейчас Махапрабху». Почему они это сделали? Царь служил преданным, он заботился о ним. И они хотели тоже одарить его милостью. Поэтому они сказали: «Сейчас подходящее место. Махапрабху отдыхает, поэтому сейчас иди к нему, начинай массировать его стопу и петь Гопи-гиту». Гопи-гита — это
песни девушек в Радже в разлуке со Шри Кришной. И как раз-таки это настроение испытывал Махапрабху, потому что Радхарани встретила Шри Кришну, но их встреча не была полной. И поэтому Махапрабху был погружен в это глубокое настроение разлуки. И Гопи Гита, который начал петь царь, как раз-таки откликалась тому, что было в сердце Махапрабху, тому, что он переживал. И царь Прабхупада начал петь «Джайта Тадхикам Джанмана Враджа» первую шлоки из Гопи Гиты. И затем он дошел до шлоки «Тава Какхамритам Тапта Дживанам». И когда Махапрабху, будучи в этом настроении разлуки по Шри Кришне, услышал шлоку «Тава Какхамритам Тапта Дживанам», он встрепенулся. Он спросил, кто поет меня этим нектаром разлуки? И он обнял царя. Почему? Потому что это не просто киртан Гопи Гита. Какое настроение было у Махапрабху? Также настроение, и настроение Радхарани на Курукшетре, и настроение Радхарани, когда Кришна оставил Раса Лилу, оставил ее. И все гопи, включая Радхарани, очень страдали в разлуке со Шри Кришной. Когда боль разлуки становится нестерпимой, когда огонь разлуки нестерпимый, что может помочь облегчить эту боль? Харикатха. Поэтому Тава Катхамритам – это тот живительный нектар, который возвращает к жизни. Когда мы слушаем Харикатху, мы встречаемся с самим Кришной, потому что Харикатха и Хари не отличны, они едины. Харикатхае – где Хари? Харикатхае – Хари там, где Катха о нем. Поэтому там, где Харикатха, там сам Шри Кришна. Они не отличны. И поэтому, когда кто-то рассказывает Харикатху, он помогает другим встретиться со Шри Кришной. И как раз-таки Махапрабху был в этой разлуке, в этой разлуке Радхарани. Он ждал, когда же я смогу увидеть своего Шри Кришну, когда я смогу встретиться с ним. Он ждал даршана Шри Кришны. И вот он получил этот даршан. Как? Через Харикатху, через киртан, через то, что связано с Господом. И поэтому его разлука немножко облегчилась. И он был так рад. И он обнял царя и пролил на него свою милость. Как это произошло? Что явилось изначально причиной? Царь подметал. Царь подметал для Джаганатха, и Махапрабху поэтому позволил увидеть ему, что он танцует в каждой из семи групп, и позволил служить своим лотосным стопам, массировать их, и даже обнял его. Поэтому не нужно считать, что служение, казалось бы, низкое, такое как уборка, мытье пола, является чем-то незначительным, чем-то, чем стоит пренебрегать. Нет. В духовной жизни, когда мы убираем храм, мы в действительности очищаем свое собственное сердце от грязи. Это первое значение. Кроме того, второе значение. Когда мы убираемся в храме, в мандире, мы на самом деле где убираемся? В Никунже, в беседке Шримати Радхарани. I finish. Yes. So, telling what is the meaning of this Gundicha Mandir cleaning? Mahaprabhu, why you want to go cleaning this Jagannath temple and Gundicha temple? Why? So the Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, he telling what is the teaching, you know, of teaching of this is pastime. So this is not Gundicha Mandir, this is the our heart. If somebody wants Krishna, he came and sit my heart, then what can I do? So if you want Krishna is the seat of your heart, so Prabhupada telling, who you want Krishna is the seat of my heart, this person is not an ordinary person. He is a very, very fortunate person. No? So telling Brahmand Brahmita Pon Bhagavan Jeev, Guru Krishna Prasad Vai Bhaktilata Vita. This meaning, who is the came and Guru and Vaishnava, there one bhajan, want Krishna seat in my heart, meaning he is a very, very fortunate person. Who is the one doing bhajan, Krishna Bhakti. They are not Krishna telling Koti Sobhi Mahapani. And billion, billions, one person, there one Krishna came and sit my heart. You know? But Krishna, how can sit your heart? If your heart is so much dirty, you know? So much material desire, so much anarthas, jnana, karma, so many material desire, and there are so many thorns. How possible Krishna is the seat of your heart? The impossible. You know, Krishna only sit there if some place is completely clean, you know, completely clean this place. You know, then Krishna is the came and seat your heart. So this that meaning Gundicha Mandir, meaning Mahaprabhu, he wants cleaning our heart, you know.
So he's telling like this, Anya Vilasta Sinam, Yan Karma de Anadritam, Anupulena Krishna Anusilanam, Bhakti Uttaram. This is the topmost Bhakti. What is the Anya Vilasta Sinam? Necessary your heart, not staying any kind of this material desire. So Srimad Bhagavad telling, Ahetuki Apratihata Jaya Atma Samprasthati. So if your heart does some material desire, Krishna never comes in your heart. With ahetuki necessary, without desire, you do this bhakti apratihata. Apratihata meaning necessary your bhakti continues. So anyavilasita sunnam, jnan, karma, anadritam. This karma and jnan, not covered by this karma and this jnan. No, that's covered. This can meaning this is the Brahma Jnana. Jeev, when he wants more, this Brahma, this kind of Jnana. Karma meaning is the, you know, what are we doing only for our sense and enjoyment. For only this kind of karma, but necessarily not covered by this thing. Anupullena Krishna Anusilanam, meaning, you know, what are we doing, how you can please to Krishna. You know, our all activities necessary to please to Krishna. Krishna Nusilana Bhakti Ruttama, this is the Uttam Bhakti, top master Bhakti. So even our heart becomes like this, then what happens? Then Krishna coming and sitting in our heart. This Gundicha Mandiri Marjana meaning, you are on cleaning our heart, then Jagannath came and sit down this place, you know. Итак, храм Гундича – это место, куда Господь приезжает только раз в год. И за год скапливается очень много пыли, очень много грязи, колючек, камешков. И перед тем, как божества войдут в этот храм, Господь войдет, этот храм, естественно, убирают. Шрила Прабхупада Сарасвати Такур объяснил значение уборки храма Гундича. Что символизирует уборка? Потому что когда Махапрабху убирал каждый предмет, и все это символизировало, от чего мы очищаем наше сердце. Гуруджи ранее подробно это рассказывал. Если мы хотим, чтобы Кришна воцарился в нашем сердце, как в храме Гундича, нам тоже нужно очистить наше сердце, так же, как мы убираем храм, чтобы там не осталось соринок, пылинок, камешек, колючек и так далее. И если такое желание появляется у нас в сердце, если мы хотим, чтобы Кришна проявился в нем, это означает, что зашла звезда нашей благой удачи, потому что говорится «Браманда Брамите Кон Бхагьявана Джива Гуру Кришна Прасады Пай Бхакти Лата Бича». Среди различных брахманд, мирозданий, очень редкие удачливые души, кон, бхагьяван джив, очень удачливые бхагьяван души хотят обрести семя преданного служения, хотят полюбить Господа, хотят, чтобы Он воцарился в их сердце. То есть среди всех вселенных очень редко встречаются такие души. Поэтому говорится «катишвапи махамуни». Очень редкие мудрецы, великие, возвышенные личности стремятся к Господу. И само желание обрести Господа, чтобы Он воцарился в нашем сердце, уже говорит о том, что благая удача настала в нашей жизни. И теперь, чтобы это притворить в жизнь, нужно очистить наше сердце, потому что Господь куда сядет? Там, где чисто. Для этого наше сердце нужно очистить. Так же, как храм мы убираем от колючек, от пыли, от камешков, очищаем потом пятна. Подобным образом мы тоже очищаем наше сердце. От чего? Чтобы понять, от чего мы очищаем наше сердце, нужно сначала разобраться, каким оно должно быть. Если мы хотим, чтобы сердце было чистым, чтобы Кришна вошел в это сердце, то есть какое-то определение, что привлекает Кришну. Кришну привлекает только Уттама Бхакти, то есть высшая любовь, которая объясняется в шлоке. Анья Билашита Шуньям, Гьяна Кармадья Навритам, Анукульена Кришна Нушиланам Бхакти Руттама. Высшая бхакти, высшее любовное служение должно быть анья-билашита, свободно от корыстных желаний, свободно от стремления к наслаждению своих чувств. Говорится в Бхагаватам: «Савай пум сам парод гармо, ято бхактир адхокшиджа, ахайтуки апратихвата ятма сам просидати». Чтобы полностью удовлетворить душу бхакти, наше служение должно быть ахайтуки, бескорыстным, и апратихвата, непрерывным. Поэтому анья-билашита, не должно быть у нас желания ради своего счастья, ради материальных благ. Кроме того,
Аня Белашташиньям, гьяна, кармади, анавритам. Гьяна и карма тоже не должны покрывать наше преданное служение. Какая гьяна, какое знание имеется в виду? Брахма гьяна, когда душа стремится слиться с сиянием Господа. То есть не служить ему, а просто слиться и ничего не чувствовать, перестать страдать, но не служить Господу. Такое знание, как слиться с Господом перестать и не служить ему, препятствует нашему бхакти, препятствует нашему любовному служению. Карма также не должна покрывать наше служение, нашу преданность, когда мы делаем только, чтобы самим наслаждаться. Потому что анукульена Кришна нушионам. Наша любовь должна быть анукула, благоприятна для Кришны. То есть не для нас. Служить не так, как мы хотим, не так, как нам нравится, не так, как мы полагаем, будет хорошо, а так, как Кришне действительно нравится. И вот это бхакти уттама, это высшая бхакти. Поэтому если мы очистим наше сердце от корыстных желаний, если мы очистим его от кармы, от гьяны и от других неблагоприятных особенностей, то есть от пыли, от ссора, от мусора, который скапливается в храме нашего сердца, когда оно будет чистым, тогда Кришна воцарится в нашем сердце. So tomorrow, you are trying to listen, this is the, what is the meaning of this Gundicha Mandir, Marjan Prabhupada, he explains so many things, nice things in commentary. So tomorrow you can listening tomorrow. Now you can ask to everybody learning this slok, Labdha Sudurla Midam, and then Nirdaya Madhyam, and these three sloks somebody learn, you can ask somebody. Шрила Прабхупада Сарасвати Такур дал прекрасное, очень детальное объяснение, посвященное уборке храма Гундича. То есть сейчас Гуруджи нам вкратце рассказал, а завтра он более подробно хочет эту тему раскрыть, что именно символизирует каждый предмет, колючки, камешки, пыль и так далее. А сейчас мы переходим к шлокам. Гуруджи нам давал три шлоки, Лабха Садур Лабхамадам, Ридехам Адьям и Шри Прохладу Авача Кумара Ачарата Праги. И он спрашивает, кто-нибудь запомнил эти шлоки? Кто запомнил, пожалуйста, откликнитесь. You can ask anybody, learning one slok, Labdha Sudur Labhamidam. Даже если одно шлока выучили, например, Labdha Sudur Labhamidam, пожалуйста, откликнитесь. Okay. Krishna Priya Didi Ki Jai. Okay. And who is the learn, they can raise your hand, they can say. Кто выучил шлоки, можете просто руку поднять, и Гуруджи поймет, что вы выучили. Просто можно камеру включить и руку поднять. На Мани Манджари выучили какой-нибудь слог? Мани Манджари. Лалита Сундари, Арилдар. Лалита Сундари, дети, а вы запомнили что-нибудь? Пока, но нет пока еще. Радика Даси, но, and who is the learn? Ананга Мохан, Ананга Мохан? Я запомнил. Это три шлоки, да, хорошо. Okay. Okay. All three shlokas, yes. Okay. Indulekha. Sundar Gopal. Ananga Mohini. Ananga. Are you learn slok, one slok? Yes. I learn two shlokas so free. Oh, Pasiva. Indulekha. How many learn? Three. Two and three also. Oh, Pasiva. Sundar Gopal. And Ananda Mohan. Ananda Mohan. Я запомнил три шлоки. One or two? Three. Yes, good. Oh, Pasiva. Ananda Pradayini. Я выучила одну и половину Джайадхвани. Шалён, one шлока completely and half of Джайадхвани. Окей, спасибо. And Бхану Дулари? Two. Окей, спасибо. And Индулекха? Арчиникс Индулекха?
And Vrindavan Das? Yes, Gurudev. Three shlokas. Okay. Oh, Pasiva. Lalita Sundari? Are you Lan? Lalita Sundari, запомнили что-нибудь из шлок? Или учите еще? Кришна Дас? Джай Гурудев, начал учить. Можете повторить, пожалуйста? Только начал учить. He starts to learn. А? He starts to learn. Окей, try learning, окей? Окей. Динатаран, Бриндавана Чандра, Санатан, Дамодар. Дамодар, Санатан, Бриндавана Чандра. No. А? Learn, yeah? Кришна Гамини can ask Дарлан, Дамодар, Санатан, Бриндавана Прабху и Санатана Прабху, Бриндавана Чандра Прабху. You can tell, open their, you know, their light, you can opening, you know, this video. Включите, пожалуйста, камеру, чтобы Гуруджи мог посмотреть на вас. Санатан, Vrindavana Chandra and Jugal Kishwar, Jadavendra, Hare Krishna. Guru. Jugal Kishwar, you are opening your video. Jugal Kishwar, Prabhu, включите, пожалуйста, камеру, чтобы вас видно было. Hare Krishna. Okay, you can. Okay. Sanatan. Hey, Sanatan. Are you learning slok? Yeah, how many slok you learn? One, okay. Tomorrow try learning two, okay? Tomorrow. Завтрашним днем посмотритесь, пожалуйста, второй запомнить. Дамодар. You can open the Damodar video. Damodar, Prabhu, можете тоже, пожалуйста, камеру включить? Are you learn slok? Запомнили слоки. No. You're telling tomorrow minimum learning one slok, you can tell. Постарайтесь, пожалуйста, к завтрашнему дню хотя бы одну слоку выучить. Okay. Okay, I tomorrow you try, you know, this is Labdha Sudur Labham Vidam, this slok tomorrow you try, I am try explain this all slok, one slok, you can tell, tomorrow everybody bring this notebook and pen, okay, notebook and pen, everybody writing, you know what I tell you. Завтра, пожалуйста, постарайтесь доучить эту шлоку Лабха Судур Лабхам Адам, чтобы мы уже могли приступить к обсуждению ее значения. И завтра Гуруджи постарается нам объяснить эту шлоку. И, пожалуйста, возьмите с собой блокнотик либо что-то, куда можно будет записать объяснение значения этой шлоки. Гурулев, похоже, ушел. Да, мне тоже кажется, что он вышел. Может быть, сайт прервался, не знаю, но может быть, и вышел. А может, подождать немножко? Ну, может быть, и ушел.
Дорогие преданные, я думаю, что Гурудев ушел, поэтому завершаем трансляцию. Хари Кришна. Хари Бол, поклоны. Хари Бол. Хари Бол. Хари Кришна. Хари Кришна.